Ребята, всем привет! Вопрос, конечно, обсуждался, наверное, 1000 раз, но у меня он первый. В руле стук вот такой появился, если услышно, слышно будет. Вот чуть-чуть вправо-влево делаешь, как будто куда-то что-то цепляет. Появился недавно. На заглушенном такого нету. Вот сейчас. Оп. Понятно, что где-то электроусилитель, муфта это эластичная, или как ее там, звездочка. Или что может быть? Подскажите.